Всем привет, ребята, и сегодня я буду делать, как всегда, слаймик по рецепту, который я нашла в интернете. Я, как всегда, проверяю рецепт интернета. Так что начнем. Первый нам, конечно, понадобится клей ПВА. У меня вот такой клей ПВА. Открываем его. И заливаем. Сколько нам нужно. Тут, а, нам нужно примерно половина баночки немного все остальное оставим это а опять придется идти в магазины покупать потому что да. вот столько э, вот столько мы добавили вот шампунь и дальше у нас а, шампунь вот такой вот у меня шампунь о, Господи, мне этот пузырик надулся. Вот. Он ну, до Окей. Добавляем. Делаю все на глаз, потому что не было точно прав порция. если что больше клея добавим как бы. И перемешиваем. Я не знаю, зачем надо добавлять шампунь. И кто мне пишет? Окей. Я не знала, зачем надо было добавлять шампунь. И дальше нам надо добавить тетрабарат, но я хочу добавить блесточки, я никогда не добавляла слайм блестки, так что попробуем добавить в этот раз, я хочу, чтобы он был полностью белым, не буду добавлять краситель в этот раз, добавлю только блесточки. И добавляем блесточки. Я думаю, пакетика него хватит. И перемешиваем. Блин. Мне кажется, прикольно должна получиться. Он такой голубой мне получается. И у нас тетра. И, и в рецепте сказано было, что добавим тетра... Надо добавить тетрабората на Открываем и добавляем. Так, ребят, главное не потерять вот тетрабората. Добавляем несколько капель. и закрываем. меня все руки уже было. Все, все, в чем. В чем только можно было. И загущаем. Это долгий процесс, так что включимся, когда уже все тут загустится. Ребят, я, ну, я не знаю, чего это делали. Я в детстве раньше любила смешивать шампунь, не мыла, закрывалась в туалете и все это смешивала. И мне этот запах так это напомнил. Блин. Очень напоминает да, то, что я там шумалу делала в детстве. Ребят, вы просили мне по несколько рецептов делать в ролике. И, и Ребят, очень сложно находить те рецепты, которые реально хочется проверить, э, чтобы, ну, не очень хочется, чтобы ты вот проверяешь и он у тебя не получается. Это очень обидно получается. И я, вот я вот очень и ты хочешь найти, чтобы именно получилось у тебя какой-то рецепт, но у тебя не получается. Это очень обидно, ребят. Так что это очень сложно. Я, наверное, в следующем ролике попробую так поделать по несколько. Но не уверен. Ну попробуем. Пишем дальше. Блин, да запах реально мне так напоминает. он вот, он вот, так воняет так что мешаем дальше. Смесь клея и шампуня